Привет. Привет, друзья! Вы на канале Wonderful Life. Вот так вот мы решили сегодня сделать у нас видео. Мы не такие яркие с Лешей, потому что у нас передняя камера снимает. А детей задние? А детей задняя. Господи. Вот мы как раз сегодня будем говорить об этом. Вот. О детском кашле. До года. О взрослых 5-7-летних. Ну, даже больше, наверное, не 7, все-таки больше такие до 5, до 6. Вон Прохор у нас совсем больнушонка. И о маленьких. Методы лечения кашля без лекарств. Вот так, народными всякими методами. О чем мы будем говорить? О Платоне. Ну, вообще о детках. Чем мы пользуемся? Будь так. Вот. Сейчас как раз самый сезон всяких гриппов, вирусов. Ура! Мирон. Сезон гриппов. У нас Мирон не ходит 3 дня в школу, потому что у них карантин. Ура, ура, ту-ту-ту. Первый способ, как лечение, так и первая помощь, это ингаляция. Давай посадим его сюда, ко мне на коленки. Это ингаляция. Почитай. Да. Вот. Мы делаем ингаляцию с соляным раствором. Больше ничего мы туда не добавляем. Можно добавлять еще всякие капельки. Это номер 1. Вентилятор у нас вот такой вот. Прохор, не балуйся. Вот сейчас я его включу, и мы будем делать ингаляцию в аптеке. Ай-яй-яйки, кто грызет грязь? Физраствор. Одноразовый. Вот 5 миллилитров. 5 миллилитров я беру и наливаю в колбочку и ставлю дышать. Маски в ингаляторе есть 2. Одна большая, одна маленькая. Прохор у нас дышит. Болтать, когда делаем ингаляции, нельзя. Мы лежим спокойно и дышим. И бывает ночью дышим, и вот так вот оно тарахтит. Вот так. Ингалятор очень важный. Номер 2. Мы растираем. Это мой значок. Отдай, скажи, я сейчас расскажу. Да, отдай. Мирошка. Тебе взял. Ну, Мирон. Ладно. Это растирание гусиным жиром. Спинка, грудь и ножки. Потом носочки и в постельку. Очень хороший способ. Вот. И это гусиный жир. Детский даже вон написано. Мы наносим тоже растирание. Мы мажем. Сейчас я покажу. Ребрышки наши тут. Скелета Прохора. Мажем вот здесь. Вот я чуть-чуть мажу сверху. И вот эту часть. Сердечную часть не затрагиваем. Размазываем. Спинку мажем полностью все. И еще будем мазать ножки тоже наши. Номер 3. Очень хорошо помогает тогда, когда тоже нужно что-то экстренное. Ребенок начинает кашлять сильно. Ночью, например. Теплое молоко, такое прилично теплое, и масло. Дети, наверное, не любят это особо. Я масло сразу добавляю, чтобы оно так растопилось, чтобы практически не чувствовалось. У нас Прохор от души пьет вообще. Просто только так. И это нам помогает справиться. Номер 4. Подушка должна быть очень высоко. Я кладу 2 подушки детям на ночь, чтобы они... у меня Прохор спит вообще практически, можно сказать, сидя. На бок или на живот. Мирон показал свои зубы? Покажи, Леша, какие у него зубы. Как я показываю? Пальцами. Вот так у него, только не наоборот. Подержи, Платон, я покажу. Они растут у него вот так вот. Вот они. Нет, вот так. 2 зуба. По-моему, еще фига какая-то получилась. Практически сидя ребенок должен лежать либо на животе, либо на боку. На спине все. Это будет катастрофа полная. Так, 2 подушки. Вот у нас одна лежит. Прохор. И стелю я еще одну. Давай, Прохор, садись. Вот так вот покажи, давай покажем, как мы лежим. Вот так.
Высоко. Прохор, как ты спишь? Поворачивайся на бочок. Вот так вот Прохор лежит практически высоко. Практически он сидит. Подушки. Даже бывает еще выше. Если начинает кашлять, я его прямо вот так вот повыше. И вот так вот у нас спит. Практически сидя. Да, и даже когда очень сильно кашляет, тогда вот так вот трескается. Вот так вот и ручки под себя положил. Это очень важно, чтобы ребенок лежал довольно-таки высоко, чтобы слизь не Это был затекала. 4-й, да? Номер 5. Это делать постукивание, похлопывание по спинке. Если ребенок, можно подстелить, если у вас есть шарик надувные, такие большие, как они называются? Джимбол. Да, джимбол. Я не знаю, как называют. Такие мячики, на которых делают всякие упражнения. Я точно не помню, я покажу его. И вот такой мячики делать, ну, чуть-чуть растирание и похлопывание идут, чтобы отходила хорошо мокрота. Либо просто можно под живот постелить подушку. И тоже ребенок будет наклонившись вот и такой делать. Шарик. Давай, Прошка, покажем. Вот так. Можно на шарик и вообще хорошо. Поглаживание и все. Я сейчас покажу какие, но он будет сейчас с одеяльцем на животе. По-другому немножко ляжем, чтобы было мне удобно и ему. Но шарик вот такой. Положили мы под животик рулик такой, свернули одеяльцем. Или можно шарик, как я уже показала. И погладили. Я буду делать пару движений. Делается... Прохор сразу закашлял. Это уже показывали. Да. Погладили, потом лишний посильнее. выходит. Чуть-чуть так, с нажимом. Чтобы немножко покраснела она. Спасибо. Ребрышки вот так вот. Делаем приемы снизу вверх. Кунг-фу. уже было. Да. Мама, Это было уже, да, Прохор. А вот я с тобой. Чтобы покраснела даже кожа. Папа, покажи, что у нас надо. Ну, Прохор, наверное, вот так вот ткнешь, у него она покраснеет. Стерли. И начинаешь вот так вот похлопывать. По позвоночнику, естественно. Ладошки. И вот так. Ребрышками. Хотел папу показаться, но папа у нас, к сожалению, 5-летний ребенок. Ну и вот так вот и погладили. Мне не надо гладить. Прохор у нас не хочет, он у нее дистрофичек. Ну вот, вот так, очень хорошо тоже мокроту откашливать. Можно с каким-нибудь маслицем таким разогревающим. Что касаемо, это был 5-й способ. 6-й способ касаемо ребенка больше до года. Тех, кому ингаляции сделать невозможно, потому что я не знаю, какие у вас, например, ингаляторы. У нас такая тарахтелка, она гудит вообще очень сильно. Я покажу ингалятор. Мы ночью, вот сегодня мы применяли с Лешей данный способ. Ребенок закашлялся у нас, не мог остановиться. Детям вот маленьким можно. Мы включаем в ванне кипяток. О, Господи, это не кипяток. Ты дышь, мама, ты дышь себя. Ты дышь. И когда прилично так нагреется, как в бане, заводим туда ребенка. Ребенок находится, сколько мы сегодня были? Минут 5, наверное, мы были там. Ребенок дышит, ему будет легче от этого пара тоже. О, вот так хорошо видно. Вот, видите, сколько пара прямо вообще. И папа, и Платося дышат. Еще сюда просится Прохор. Пустите Прохора подышать. Я не снимаю. Выйди на горе. Прохор пришел тоже дышать. Еще бы хорошо капельку какого-нибудь масла. Видите, прям вот пар. Вот так вот много пара. Не знаю, насколько... Вот по стеклу очень хорошо видно. Ну, в общем, так здесь очень как в бане. Но в бане, скажем, не такой в бане в русской, а аура саун. Ну вот папа у нас. Да.
нас проинформировал турецкая бауня. Паровая, наверное, так называется, нет? Прямо даже дышит. Ну и номер 7 я покажу тоже. Я не знаю, как продается у вас. И, конечно, это рецептурное средство, но оно натуральное. Называется у нас на катаплазму. Состоит она из белой глины, эвкалипт, там всякие масла. Что именно, я тоже вам покажу сейчас. Вот это катаплазма, вот про которую я говорила. Вот она. У нас это очень хорошее средство, считается для лечения кашля у детей до года. И вот она состоит, значит, белая глина там, глицерин, эвкалиптовое масло, мятное масло, йод есть, борная кислота. Итак, теперь катаплазма. Вот она вот такая вот консистенция. Пациент у нас. Пациент Платон. И вот так вот я сверху. И вот с этой стороны область сердца мы не затрагиваем. И так вот прилично прямо ее сюда. Вот. Платося кайфует. Платон в образе, да, Платося? Посиди чуть-чуть, посиди, мама делает. Посиди, ай-яй-яйки. Вот так вот. Намазали. И мы теперь будем... Закроем это все дело. Конечно, кофточки какие-нибудь грязненькие, старенькие. Замотаем потом все это дело. Это что? Сейчас еще спинку. Что это? Это мазь такая. Это живешь. Прямо так спиночку хорошо. Заматываемся шарфиком. Раз. И два. Вот так вот, чтобы нас Черепашка ниндзя грело. такая получается. И вот сейчас мы там это все. Вот так. Раз. Вот Два. эти вот, Давай. мне кажется, что это очень действенные методы. И больше, наверное, это как экстренная помощь. Ну и, конечно, лучше сначала сделать это, а потом уже какие-то сиропы, если не проходит кашель, бывает очень долго проходит. Естественно, ингаляции, растирания делаются тогда, когда у ребенка нет температуры. До 37 где-то и 2 я, если выше, я уже не делаю, потому что температура повышается. Ну и что еще можно как к номеру 7, наверное, или какой там уже, я уже запуталась, принести. Это ромашка, это касаемо тоже деток маленьких. Это номер 8. Заваривайте Мам, не номер просто кипяченой водой, Мам, а номер именно... 8. Хорошо, Мирон. Она должна покипеть на плите хорошо. Ромашка Все газетки почитал. и липа. Липа помогает очень хорошо от температуры детям. Ромашка от кашля. Пить тепленькую очень хорошо. Ромашка и липа. И я их завариваю и даю по чуть-чуть пить. Но не взрослым, конечно, деткам, а маленьким до года 100% можно. Лучше сначала это, а потом уже всякие сиропы. Маленьким детям до 2 лет вообще никаких сиропов не даются. Их лечат вот такими вот всякими. Грудное молоко замечательно, если мама кормит. Грудница. Мам, Вот. номер 9. И вот такие вот народные. В общем, надеюсь, что мы были полезны с этим видео. Все. Что, может быть, кому-то поможет. Нам помогает. У нас 3 детей, опыт большой. И уже сейчас относишься легче ко всему. И к температурам, и ко всем. Так что вот кашель мы лечим так. Так это нельзя. Что я забыла сказать про очень важное средство в лечении кашля для маленьких детей. Это правильный воздух в комнате и правильная влажность. С помощью, папка, руку убери, вот такой вот штучки мы делаем. Увлажнитель Который воздуха. называется штучка. Увлажнитель воздуха. У нас, я покажу сейчас, есть термометр, который показывает 24,9. На самом деле это очень много. Для ребенка должно быть это до 20 градусов, 20. И это было бы хорошо. У нас очень жарко всегда. И 42% влажности в комнате. Но желательно было бы где-то до 60-60. И я смотрю, тогда ребенок себя хорошо как бы чувствует. А
Оптимально вообще говорят, что 40-60. Ну вот, а для ребенка чуть-чуть побольше. Эта штучка Обычно. включена, и считается, что для маленького ребенка до года это тоже идеальное средство лечения кашля. Должна быть хорошая температура. Спасибо вам, что смотрели. Подписывайтесь на наш канал. 10 это- Ставьте пальчики вверх, если вам понравилось это видео, оно было вам интересно и полезно. Пока!